Всем привет! Сегодня в работе XC90 будем менять заднюю правую ступицу. Она гудит. Люфтов нету, но гудит она. Итак, снимаем колесо. Вставляю, отгибаем колодки от диска, чтобы можно было вытащить, и откручиваем 2 болта на 13. Все, сняли суппорт, его повесили, ничего с ним страшного не будет, и откручиваем на 8 датчик АБС. Вот, показываем. В принципе, он там держится легко. Датчик. Сейчас выйдет, он чуть-чуть привод открутим, и он выйдет хорошо. Все. Выкрутили привод. Молотком стукнем, чтобы он вышел у нас. Все, привод вышел, датчик тоже убираем в сторону. Теперь откручиваем на 10 и снимаем тормозной диск. Что? Ступица. Вот она ступит. А, вот это? Да. Она избегается, Нет, она либо гул у вас создает, либо вибрат. Это. гул есть, а когда еду, я прям чувствую, что шумит немножко. Ну, это она и есть, да? Да. Все, теперь 4 болта откручиваем и снимаем ступицу. Самый геморройный болт, его будем выкручивать на самом низу. Геморройный он из-за того, что он упирается, и его приходится откручивать вот так по виткам. Еще выбиваем. Вот видите, болт, он уже вошел туда. Опять дальше его крутим. Все, выкрутили болт, вытаскиваем ступицу. Вот она ступица. Все, сняли ступицу, теперь продуем здесь. Отверточкой здесь пройдемся немного. В оригинале здесь идет пластиковое колечко защитное.
в СКФ, и, по-моему, его нету. Сейчас посмотрим. Да, в СКФ нет, только болты новые. Все, берем новые болты, старые убираем. В принципе, продули, все чисто. Ставим новую ступицу. Так, берем сразу обязательно один новый болт, вставляем в это отверстие, иначе потом мы, может, его не ставим. Вот, все, оно вышло. Все. В принципе, болты можно смазывать, можно не смазывать, это по желанию, потому что болты новые. Вот. Наживляем болты. Затягиваем. Так, постепенно, равномерно все болты затягиваем. Одели диск, прикрутили болт на 10. Затянули. Дальше одеваем датчик и одеваем суппорт. Здесь фишечку тоже одеваем. Все, и закручиваем болт теперь привода. Все, затянули. Болт затянут. Здесь два болта затянуты, крепеж затянут, датчик затянут. 4 болта ступицы. Все, ребят, на этом все. Всем спасибо. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки.